Добрый день, мы из Украины, и я рад приветствовать вас на своем канале. Как всегда, приглашаю подписаться, те, кто еще не подписан, и поставить лайк этому видео, если оно вам понравится. Тогда его смогут увидеть как можно больше людей. Ну а мы с вами начинаем очередное видео по оперативной обстановке. И сегодня у нас на календаре 6 января, киевское время, 18 часов. Все, кто сегодня отмечает Рождество, скажу так, потому что у нас теперь вроде как две даты Рождества, выльются они в одну или нет, не знаю, но все равно поздравляю с сочельником и с наступающим светлым праздником Різдва Христова. Ну а мы возвращаемся к нашим военным делам, и оперативная обстановка на сегодняшний день, за прошедшие сутки, на данный момент сложилась следующим образом. Итак, за прошедшие сутки противник нанес 17 авиационных ударов, совершил 59 обстрелов из реактивных систем залпового огня. Нанесение ракетных ударов за прошедшие сутки не фиксировалось. В частности, авиационные удары и залп реактивных систем наносились как по военным объектам, по нашей обороне, по нашим войскам, так и по гражданской инфраструктуре. Опасность авиационных и ракетных ударов противника остается по всей территории Украины. Основные усилия противник сосредотачивает на попытках установления контроля над Донецкой областью, ведет наступательные действия в Бахмутском и Лиманском направлениях, пытается улучшить тактическое положение на Купянском и Авдеевском направлениях. Успеха не имеет. Мы будем ниже говорить по оперативным направлениям, и там мы отметим этот момент. Кстати, хочу напомнить, что почему именно Донецкая область, почему Донецкое направление, и никто не считается с потерями. Тут вместе с политикой замешана и экономика. Мы говорили про водозабор в районе Славянска. Мы говорим о том, что Славянск и Краматорск является центром юзовского месторождения сланцевого газа, который оценивается очень высоко и может обеспечить потребности не только Украины, но и европейских стран. Не знаю, в полном объеме или нет, но говорят, что там его очень много. Плюс литиевые месторождения. Плюс, как выясняется сейчас, у Пригожина, оказывается, есть свои интересы на соляные шахты и известняк. Извести соляные шахты. Вот поэтому такое стремление, независимо от количества потерь, взять этот кусок территории, отобрать у нас этот кусок территории. Итак, за минувшие сутки подразделения сил обороны Украины отразили атаки оккупантов в районах населенных пунктов Стельмаховка, Макеевка, Площадка Луганской области и спорная Солидар, Красная Гора, Бахмут, Клещиевка, Первомайская, Марьинка и Победа Донецкой области. На Волынском, Полесском, Северском и Слобожанском направлениях признаков формирования наступательных группировок противника не обнаружено. На Слобожанском направлении продолжаются артиллерийские и минометные обстрелы населенных пунктов вдоль нашей границы, и пострадали населенные пункты Харьковской области. На Купянском направлении продолжаются позиционные бои. В основном самые активные и самые ожесточенные бои на южном фланге Купянского направления. На Лиманском направлении тут идут позиционные бои. Противник пытается штурмовать наши позиции, но безуспешно, успеха не имеет. И в принципе такой высокой активности, боевой активности не проявляет. На Бахмутском направлении врагу удалось взять под контроль населенный пункт Бахмутская и существенно продвинуться в сторону центра Солидара, именно центра города. Из-за фланговых прорывов нашим подразделениям приходится выравнивать линию боевого соприкосновения, то есть линию фронта,
авангарду врага удалось проникнуть на дачи в районе города Бахмута. Также враг продолжает на этом направлении штурм в районе Клещеевки и выстраивает плацдарм по каналу к западу от Курдюмовки. То есть российские войска вот в районе Солидара направили туда основные усилия, туда брошено все, что там есть сейчас, и там реально идет очень ожесточенные позиционные бои за буквально каждый дом, каждую улицу. На Авдеевском направлении ситуация в самой Авдеевке, в Первомайском и Марьинке стабильно тяжелая. То есть продолжаются позиционные бои, но противник успеха не имеет. Все его атаки отбиваются нашими войсками. Новопавловское, Запорожское направление без изменений. Позиционные бои, обмен артиллерийскими и авиационными ударами. Херсонское направление, в частности от артиллерийских обстрелов пострадала гражданская инфраструктура населенных пунктов Херсона, Чернобаевки и Токаревки. Но в Херсоне началась какая-то тенденция, новая тенденция в обстрелах российской артиллерии. Это охота или уничтожение наших подразделений государственной службы по чрезвычайным ситуациям. Уже второе пожарное депо подверглось обстрелам российской артиллерии в городе Херсон. В населенном пункте Каховка Херсонской области российские оккупанты пытаются запретить обращение украинской гривны, осуществляют рейды торговыми точками, угрожают изъятием не только наличных денег, но и товаров в случае обнаружения украинских денег. Вот такой вот жесткий террор устроили с 1 января оккупанты на контролируемой ими части Херсонской области. Но мы говорили о том, что с 1 января они постараются выдавить гривну и ввести в оборот рубль на оккупированных территориях. По имеющейся информации, с 1 января в Донецке сотрудники так называемых военных комиссариатов начали сбор информации о гражданах 2006 года рождения для постановки на военный учет. То есть уже молодежь они пытаются поставить на военный учет. Вполне возможно, естественно, с последующим привлечением к обучению военной специальностям. И в дальнейшем по достижении 18 лет, они не приняли еще 20-летний возраст, не собираются только это принять. По достижении 18 лет, естественно, вручить повестку и отправить воевать на фронт. В связи с высокой эффективностью средств огневого поражения сил обороны в городе Старобельск Луганской области противник усилил административные и контрразведывательные режимы. Оккупанты проверяют мобильные телефоны местных жителей. Особое внимание уделяется лицам, у которых в списках есть номера абонентов украинских операторов связи. Кстати, по поводу чистки телефонов, я дам ссылку в описании к этому видео. Команда Deep State Maps разработала подробную инструкцию, как правильно чистить мобильные телефоны, для того, чтобы не только удалить все, что может вызвать претензии со стороны оккупационной администрации российских войск оккупационных, но и как это сделать правильно, чтобы это не вызвало подозрения, что вы вот только что очистили кнопкой Delete, просто удалили все с телефона. В описании к этому видео будет ссылка на инструкцию, можете там прочитать, там есть все варианты смартфонов на Android, на Windows и на iOS. Как правильно, пошагово сделать чистку телефона, чтобы не вызвать подозрения у оккупационной администрации. Авиация сил обороны нанесла 15 ударов по районам сосредоточения врага, а также 3 удара по позициям его зенитно-ракетных комплексов. Также в течение суток наши защитники сбили вражеский самолет Су-25 и вертолет Ми-8. Наши подразделения ракетных войск и артиллерии произвели огневое поражение 2 районов сосредоточения живой силы и военной техники противника. Ситуация в Черном море, в Азовском море без изменений. В акватории этих 2 морей нет ни одного носителя ракет «Калибр» на данный момент.
Но это, кстати, очень даже для нас, наверное, неожиданно. Я бы так сказал, потому что мы все в напряжении и понимаем, что сегодня сочельник и Российская Федерация постарается испоганить нам этот праздник так же, как это было в Новый год и в 25 декабря, когда часть Украины начала праздновать Рождество вместе с остальным цивилизованным миром. Ну что ж, вот это все военные новости, которые сложились на сегодняшний день или на данный момент в Украине на всех фронтах, начиная от Харькова до Херсона. Ну и несколько военно-политических новостей. Что необходимо отметить, на мой взгляд, что Лукашенко посетил российские войска на белорусском полигоне. Министерство обороны Белоруссии сообщает о наращивании совместной с россиянами группировки войск. И как они говорят, это силы обороны союзного государства. И они вот уже формируют союзную, я так понимаю, они намекают на то, что они формируют союзную армию союзного государства. Но пока что мы видим, что есть и мобилизованные со стороны частично отдельные специальности со стороны белорусской армии. Они проверяют готовность к мобилизации. Есть информация, что белорусское министерство обороны готовит большую частную военную кампанию. Ну, что такое большая, насколько она тысяча рассчитана, сказать пока трудно. Думаю, в ближайшее время такая информация от нашей разведки будет. Вот. Ну, а Россия продолжает гнать потихонечку технику. Но, правда, техника в основном там не тяжелое вооружение. Там грузовики, топливозаправщики, есть зенитные пулеметы. Ну, это как бы, да, ЗУ-23-2, она активно может использоваться как и для ведения боевых действий на суше, так и для противовоздушной обороны. Но, тем не менее, танков, бронетранспортеров и артиллерии на этих эшелонах, которые прибывают с Российской Федерации, их нету. Есть только личный состав и вот такая вот техника, как я перечислил. Далее, следующая новость нас из Скандинавии. Норвегия доставила в Украину еще 10 тысяч артиллерийских снарядов. Официально подтвердили в Министерстве обороны Украины. Артиллерийские снаряды можно использовать в нескольких типах артиллерии, включая гаубицы М109, переданные Норвегии в прошлом году. Калибр снарядов тоже не указывается, но судя по тому, что речь идет о гаубицам М109, то это 105-мм артиллерийские боеприпасы. Ну и самая нашумевшая новость прошедших суток — это то, что Путин хотел огласить рождественское перемирие, в чем в принципе вызвал саркастическую ухмылку у всех лидеров цивилизованных стран или развитых стран. Никто не поддержал, все высказались однозначно, причем, обращаю внимание, мнение лидеров стран абсолютно совпадает. Я сейчас зачитаю цитату, как оценил это Джо Байден, президент Соединенных Штатов. Ну, все-таки это, как ни крути, одна из ведущих стран в мире, и на его высказывания ориентируются очень многие руководители стран. Так вот, Джо Байден сделал заявление по поводу того, что Путин сказал: давайте огласим перемирие. Еще почему цитирую Байдена, потому что очень емкая цитата, она коротенькая, но он ответил на все вопросы, которые могут быть, и за нас в том числе. Хотя мы высказали свое мнение, прямое и открытое, отправили Путина туда, куда же и русский корабль. Так вот, Джо Байден сказал: я не хочу отвечать на то, что говорит Путин. Интересно, что он готов бомбить больницы, детские сады и церкви 25 декабря и на Новый год. Я думаю, что он пытается передохнуть. Ну, абсолютно правильно сказал президент Соединенных Штатов. Путину нужна пауза в войне для перегруппировки войск. Также было отмечено, Джо Байден отметил, что боевые действия в Украине находятся в критически важной точке. Запад должен делать все возможное, чтобы помочь Киеву, заявил Джо Байден.
США своим примером показывает партнерам, как необходимо действовать и поддерживать Украину. Ну, речь идет о передаче комплекса Patriot, речь идет о передаче БМП Брэдли, которые на вооружении, и принято решение их передачи вооруженным силам Украины в ближайшее время. Так что помощь продолжается, ну а мы продолжаем воевать и отстаивать суверенитет и независимость нашей страны. Германия резко отреагировала. В правительство Германии сообщило, что Германия присоединится к Соединенным Штатам в поставках Украине комплексов Patriot. Сообщили в Белом доме по итогам разговора президента Джо Байдена с канцлером Германии Олафом Шольцем. Кстати, я вам именно об этом и говорил. Я говорил, что Patriot это американское вооружение. И без разрешения Соединенных Штатов, без разрешения правообладателя никто никому, третьей стороне это оружие не передаст. Если Соединенные Штаты сказали ок, давайте, Германия сказала есть, взяла под козырек, и у нас теперь будет 2 батареи ракетных комплексов, точнее зенитно-ракетных комплексов Patriot. Вот. Ну, нам от этого только лучше. И да, Германия объявила, правительство Германии, опять же, видите, какой нюанс. Правительство Германии готово нам передать там порядка, по-моему, 30 или 40 машин. 40 это американцы передают, немцы передают, по-моему, 50 машин, боевых машин пехоты Мардер. Так что, но вопрос, подпишет ли разрешение Олаф Шольц, это очень интересно, чтобы не получилось как с танками. Давали, потом Шольц вышел и сказал, нет, а танки мы вам не дадим. Вот. Но будем надеяться на лучшее из того, что мы на сегодня слышим от наших руководителей стран-партнеров, которые нам поставляют вооружение. Тем более ситуация на фронте очень тяжелая, близкая к критической, поэтому на некоторых участках, поэтому нам каждая БМП, каждый танк у нас на сегодня на счету, и нам это будет только в помощь. Вот еще раз хочу вернуться к перемирию. Ну, вы же понимаете, что саркастическую ухмылку вызвало у всех. Никто не поверил Путину. Кстати, это говорит об отношении. Это статус Путина на международной арене. Никто не поверил Путину. Кроме одна организация, один генеральный секретарь Антонио Гутерреш отозвался позитивно. ООН единственная организация, которая наравне с террористическими странами поддержала так называемое перемирие. Вот такое вот отношение. Ну, мы знаем, что ООН самая сегодня, наверное, недееспособная организация. Ну а пан Гутерреш, где деньги, там и он. Где зерновая сделка, там он. А вот насчет проведения расследования трагедии в Еленовке, где было массовое убийство наших военнопленных, в основном из завода «Азовсталь», ООН не смогла организовать проведение. И сообщается, что генеральный секретарь, тот же самый пан Гутерреш, распустил миссию по установлению обстоятельств гибели украинских военных в июле 2022 года в населенном пункте Еленовка. Об этом сообщает Reuters. Сообщается, что миссия ООН не смогла развернуться на месте нападения на украинских военнопленных в колонии. И, соответственно, и эту миссию распустили. Кстати, до сих пор нет комиссии по расследованию факта передачи Ираном иранских дронов Российской Федерации. Опять же ООН. Вот. Но зато, вот видите, прекращение огня. Все, что Путину хорошо, то Гутеррешу во благо. Гутеррешу. Очевидно, зависимость именно такая. Человека судят по поступкам, судя по его поступкам, он и возглавляемая им Организация Объединенных Наций идут на поводу или в кильваторе идеологии Путина. Лично я вижу это только в таком контексте.
Следующее. Украина на фоне полномасштабного вторжения России поднялась в рейтинге мощнейших армий мира на 15 место. Еще год назад Украина занимала 22 место. Об этом свидетельствует рейтинг международной компании Global Firepower, которая ежегодно составляет рейтинг лучших армий мира. Давайте я тут немножко разъясню, потому что знаю, что сейчас скажут, вот мы побеждаем вторую армию мира, значит мы должны быть на первом месте. Это раз. И второе, не падайте в обморок, если вы увидите, откроете этот рейтинг, вы увидите там Российскую Федерацию на втором месте, как вторую армию мира в этом рейтинге. Объясняю ситуацию. Дело в том, что рейтинг составляется из очень многих критериев. Наш критерий вырос только благодаря тому, что мы громим армию Российской Федерации. Именно благодаря этому. Плюс добавилась численность. Но эта численность не постоянного состава. То есть она в следующем году, если мы в этом заканчиваем войну нашей перемогой и начинаем демобилизацию излишествующего личного состава, то есть возвращаемся в штаты военного времени или в те штаты, которые примем на тот момент в своем законе, вот, то численность нашей армии будет возвращена к прописанной в законе. И это берется за основу. Так что с 22 по 15 место мы передвинулись только благодаря наличию боевого опыта. Что касается Российской Федерации, то у них в принципе параметры не изменились. Единственное, что у них изменилось, это численность вооруженных сил увеличилась на 137 тысяч человек, согласно указа президента Российской Федерации. Все остальные параметры остались в России прежними, то есть 1 100 000 армия, она возросла. Ядерное оружие как было, так оно и осталось. И, соответственно, здесь не учитывается еще, что армия приобретает боевой опыт. Это тоже им в плюс. Поэтому, я так думаю, именно по этим критериям агентство и оставило российскую армию на втором месте. Вот когда мы переможем, тогда это зачтется в рейтинге. И я думаю, что российская армия опустится довольно сильно. Не на одну, не на две позиции опустится в этом международном рейтинге. А может вообще упадет где-нибудь там, так как были когда-то мы, на 20-23 место. Вот так вот оценивается. Это довольно сложный процесс, очень много критериев, поэтому не удивляйтесь, увидев в рейтинге Россию на втором месте, а нас всего лишь на 15-м. И то 7 позиций, я скажу, что это очень, очень хороший рост на протяжении одного года. Далее, Япония с 1 января вступила в права главенствующей организации в Большой Семерке. Мы об этом с вами говорили. И первой была и заявлена инициатива премьер-министра Японии, он там председательствует, о том, что он будет приглашать на президента Украины Владимира Зеленского на саммит Большой Семерки, который будет проходить в мае текущего года. Так вот, Япония уже, сегодня 6-й день Нового года, и Япония уже отметилась тем, что премьер-министр Японии пан Мацуна огласил о том, что и в 2023 году Большая Семерка, он говорит от имени Большой Семерки, а не от имени Японии, намерена усилить поддержку Украины и санкции против России. Вот такое вот заявление сделал премьер-министр Японии уже в качестве председательствующего в организации G7. Ну и еще одна новость на пасашок. Украина может получить от Соединенных Штатов зенитные ракеты Sea Sparrow. Пишет об этом издание «Политика». Это ракеты наземного базирования с радиолокационной наводкой, предназначенные для перехвата самолетов или крылатых ракет. Они находятся на вооружении только в Тайване. Но тут есть особенность. Военно-морские силы США используют корабельную версию этой ракеты. Это ракета среднего радиуса действия. Вот. Но есть особенность в том, что эти ракеты удалось
адаптировать, переоборудовать эти ракеты под наши комплексы БУК. Так что получается так, что мы получаем фактически новую ракету для комплекса БУК. При этом нам не надо поставлять пусковые установки, при этом к ним не надо поставлять запасные инструменты и принадлежности, технический персонал не надо переучивать и создавать сервисную ремонтную базу. То есть мы их получаем как боеприпасы и предположительно передадут эти ракеты в следующем пакете помощи, пишет Политика. А следующий пакет помощи должен быть объявлен сегодня в Соединенных Штатах. Там, кстати, сейчас примерно разгар, точнее, примерно начало рабочего дня. Так что ждем от Белого дома оглашения очередного пакета помощи. Кстати, он будет беспрецедентный по объемам. Предполагается, что этот пакет помощи будет на 3 миллиарда долларов. Посмотрим, что туда войдет на эту сумму. Это очень большая сумма. Ну, в том числе и могут быть, точнее, заявлены вот эти вот ракеты. Их количество и точная модификация пока неизвестны. Но в любом случае ждем. Это для нас огромное подспорье. Ну что ж, на этом мы военную и военно-политическую часть заканчиваем. У вас есть, я сделаю паузу, у вас есть время подписаться на мой канал, поставить лайк этому видео, если оно вам нравится. И через некоторое время мы с вами продолжим. Итак, а продолжим мы с вами, как обычно по традиции, это ответом на те вопросы, которые вы прислали. И первый вопрос сегодняшнего дня будет следующий. У меня к вам вопрос. Многие кухонные историки, каким тоже являюсь я, любят проводить исторические параллели и сравнивать бои на линии Солидар-Угледар со Сталинградской битвой. Но в Сталинграде имела ключевое место операция «Уран», стремительный прорыв с окружением одной из самых боеспособных группировок вермахта. Лично мне эта мясорубка больше напоминает малоизвестную бойню под Ржевом. Вспомните Твардовского «Я убит под Ржевом» в безымянном болоте. Под Ржевом погибло в бестолковых атаках около 1 миллиона советских солдат. В будущем это обосновывали и продолжает это делать якобы отвлечением немецких сил для подтягивания резервов для успеха под Сталинградом. Не может быть, что эти все самоубийственные атаки отвлекают силы, пока готовят 150-тысячные войска чмобиков. И у них уже есть стратегический план. Смотрите, я считаю, что план стратегический у них есть. Это захват Украины. Насколько он получится, пока судить очень тяжело. Составляющая этого стратегического плана – это захват Донецкой и Луганской области в административных границах, присоединение их к Украине и заявление претензий на всю территорию Украины. Вот это стратегический план Российской Федерации. И примерно вот этапы его состоят в том, что Донецк, Луганск захватить, а потом, скорее всего, будет перерыв. Российская Федерация может взять паузу, попытаться снова начать переговорный процесс. Вот, и опять же подтягивать войска. По некоторым данным, я говорил неоднократно, что до конца этого года Путин хочет поставить в строй порядка 2 миллионов человек. 2 миллионов. Как вы думаете, зачем такая армия? Конечно же, для того, чтобы захватить Украину. Поэтому, но Донецкое направление, это даже не столько, наверное, можно сказать, что это отвлекающий маневр, но он больше мне похож на этот маневр, точнее вот это упорство, атакующее упорство, больше напоминает, что они пытаются сковать наши резервы и сжечь наши резервы максимально на вот этой жесточайшей позиционной войне. Мы вынуждены туда каждый раз бросать резервы, потому что мы тоже несем потери.
ввиду такой интенсивности боевых действий. И да, начинает подтягиваться группировка войск, то есть личный состав из глубинки России. Вот. Они надеются, что мы останемся на этот момент, когда группировка будет собрана, мы останемся без резерва. Вполне возможно принять за основу ваше сравнение. Так, итак, следующий вопрос. Как-то в конце августа я задавал вопрос насчет освобождения Херсона, но вы не ответили. Его суть была такая: не получится ли такая ситуация, когда наши войска освободят правобережную часть Херсонской области, а с левого берега русские будут засыпать город всеми видами оружия? Может, все-таки был смысл зайти сначала по левому берегу? Прокомментируйте, пожалуйста. Очень важно ваше мнение. Смотрите, может быть и был смысл, но в любом случае, как бы ни двигалась линия фронта, все равно прифронтовая зона будет подвергаться обстрелам из всех видов российской артиллерии и авиации, которая сможет туда достать. Это такая тактика ведения войны со стороны Российской Федерации. Они будут наносить огневое поражение на всю глубину досягаемости своего оружия. Как до линии фронта, так и по территории Украины. Вот видите, сейчас с ракетами туго у них стало. Пока что тишина насчет ракетных обстрелов. Чуть-чуть они поднакопят ракеты, они опять начнут ракетные удары. То же самое здесь. Было понятно сразу, что Херсон станет прифронтовым городом. Многие даже жители писали, задавали вопросы, я подтверждал это. А вот зайти, допустим, на Мелитополь-Бердянск, как вы говорите, для того, чтобы рассечь группировку и зачистить левобережную часть Херсонской области и правобережную часть Херсонской области, очень проблематично. Для этого нужны как погодные условия, так и наличие соответствующих резервов. Пойти и потом попасть в окружение или положить там все основные силы, извините, это не наш метод на сегодняшний день. Поэтому заход от Запорожья на Мелитополь на пока висит в воздухе. Будет он или не будет? Думаю, будет. Но в какой перспективе сказать очень сложно. Не раз я вам говорил, что есть 3 направления, куда может пойти вооруженные силы Украины. Это Луганская область, это Запорожская область. И это может быть Донецкая область. Где будет выбрано, пока сказать очень трудно. Вы говорили, что у гладкоствольного орудия танка очень большой износ ствола. Можно ли заменить на нарезные стволы, как у САУ, и стрелять будут дальше и износ меньше? Каково ваше мнение по этому вопросу? А нам не надо дальше стрелять. В чем смысл, почему у танка гладкоствольный ствол? Потому что танк предназначен для ближнего боя. И для танка очень важна дальность прямого выстрела. И именно дальность прямого выстрела обеспечивает ему огневую мощь. И еще очень важно здесь, начальная скорость снаряда у танка она выше, чем у гаубицы. За счет того, что гладкий ствол. Снаряд выходит быстрее. Быстрота снаряда и это все при не самом мощном заряде. То есть заряд не надо делать там супер мощный для того, чтобы из танка выстрелить на 2 километра. Почему и прицельная дальность начинается с 2 километров для танка. Именно гладкий ствол и дает такие характеристики. Высокая начальная скорость снаряда и довольно большая дальность прямого выстрела. У гаубиц, например, у нарезных, дальность прямого выстрела где-то до километра. Противотанковая пушка МТ-12, 1800 метров дальность прямого выстрела. Гладкий ствол. За счет этого у нее такая большая дальность прямого выстрела.
А то, что вы поставите нарезную пушку, вы использовать ее постоянно на прямую наводку. Прямая наводка, кстати, для артиллерии ведется только на полном заряде. Для того, чтобы получить максимальную скорость снаряда и получить максимальную дальность прямого выстрела, которую возможно по характеристикам. Но чем больше заряд, на полном заряде вы изнашиваете ствол катастрофически. Это самый быстрый износ канала ствола. Это стрельба на максимальном возможном заряде. Поэтому танку танковая, пушки пушковая. Ну, если перефразировать библейскую поговорку, что вот. Поэтому у танка гладкий ствол, потому что его задача это прямая наводка. Да, танк может вести огонь по своим характеристикам на дальность 9-12 километров, заменяя или имитируя введение огня как артиллерийское орудие самоходное, вот, с закрытых огневых позиций. Что и использует и российская сторона, и мы это используем. Вот в этом, поэтому, кстати, нестыковка. Говорят, дальность танка 2000. 2000 это прямой выстрел и прицельное ведение огня. Начинается с 2 километров. А вот возможность максимального ведения за счет угла возвышения может быть 9-12 километров. И опять же заряд у танка, как я и говорил, всегда только полный. Скажите, пожалуйста, является ли актуальным содержание полноценного военного речного флота в Украине? Возможно, с кораблями, имеющими ракеты малой или иной дальности, учитывая большую протяженность и площадь акватории. Мне кажется, это весьма логичным. Заранее благодарен. Я тоже думаю, что весьма логично возродить нам речные флотилии на Дунае, на Буге и на Днепре, на самых крупных реках, для того, чтобы они помогали ведению обороны. Причем катера должны быть, или корабли речной флотилии должны быть класса река-море, чтобы они имели возможность выхода в Черное или Азовское море. Вот, и участие в боевых операциях как на море, так и в реках, поддерживая в тех же наступательных или оборонительных операциях, поддерживая своим огнем своих средств и сухопутные войска. Но, надеюсь, это перспектива будущего, и этот вопрос будет включен в повестку дня и войдет в состав вооруженных сил Украины. В этой войне применяется много техники на колесной базе. Насколько сильна пулестойкость шин? Возможно пробить шину со стрелковым оружием или осколками. Если да, то каким образом в полевых условиях происходит ремонт шины или замена колеса? Привет из Литвы, разом до перемоги. Смотрите, используются противопульные шины. Это они повышенной упругости. И да, пули от обычного стрелкового вооружения это колесо не пробивают. Что касается крупнокалиберного стрелкового вооружения, то есть 12,7 калибр, ну и осколки, к сожалению, выводят из строя, пробивают эту резину, даже разрывают ее в клочья. Если несколько пулевых или осколочных пробоин в колесе, то во время боя включается режим автоподкачки. Все военные машины имеют такой режим. То есть бортовой компрессор от двигателя качает, подкачивает, держит давление в шинах. Ну, допустим, если брать, для примера скажу, брать бронетранспортер, то у него, если одно колесо, то до 30 пулевых отверстий компрессор может поддерживать нормальное давление в колесе. Если больше, то уже, конечно же, давление будет падать. Если разорвало покрышку или разрезало осколком, то вы уже ничем не спасете. Тогда бронетранспортер или машина движется за счет других колес. Ну, у Беттера 4 колеса, там есть двухколесные базы, здесь сложнее. В условиях боя никто никакие колеса не меняет. Машину эвакуируют технические подразделения, которые находятся за нашими, в ближайшей глубине
нашей обороны, и они вызываются или после того, как есть затишье в бою, в боевой обстановке, они тут же выдвигаются на позиции и сразу оттаскивают эти машины в зону ремонта. Она тоже находится у переднего края. И если мелкий ремонт, то он делается сразу и на месте у переднего края. После чего машина возвращается в строй. Но возле на боевых порядках, правильно так будет, наверное, сказать, никто, никакие колеса ничего не меняет. Кстати, появились видео нашей бронетехники, которая выходит из боя, где там БТР едет с разорванными колесами. Вот. И, естественно, ремонт будет производиться уже на ремплощадке за зоной боевых действий. Есть ли сейчас части АИР, артиллерийская инструментальная разведка, и какова роль оптической разведки, разведвзвод, батарея на поле боя в современной войне? Конечно, есть. АИР так и никуда не делся, и артиллерийская инструментальная разведка, в которую входит и оптическая, электронная разведка, это радиолокационные станции. Вот, и другие, звуковая, все есть. И батареи звуковой разведки, и батареи управления и батареи артиллерийской разведки. Все это есть, все работает. Добавилось даже еще сюда, добавились подразделения аэроразведки. То есть в АИР вошло еще аэроразведка, которая находится в составе подразделений непосредственно в артиллерийской бригаде. Непосредственно в разведподразделении механизированной или танковой бригады. Так что все на месте, все сохранилось. Роль оптической разведки, она никуда не ушла. Почему? Потому что поддержка пехоты на переднем крае остается приоритетной задачей артиллерии. Это основа огневого поражения противника, еще раз напоминаю. Поэтому вижу цель, передаю координаты или вызываю огонь артиллерии, артиллерия работает по этой цели. Надо, корректирует огонь. Не надо, значит переходят к уничтожению или подавлению другой цели на переднем крае противника. А существуют снаряды, как охотничьи патроны с большим количеством дроби внутри. Возможно ими дроны сбивать. Снаряды такие существуют. Называются они снаряды с убойными элементами 3Ш1 и 3Ш2. 3Ш1 122 мм, 3Ш2 152 мм. В 122 мм снаряде, если я не ошибаюсь, до 10 тысяч убойных элементов. Это такие как бы гвоздики-сороковочки, они заострены, и они имеют, у них задняя часть, она выполнена в виде хвостового оперения. Чем-то внешне напоминает оперение стрелы, вот, и в форме крестовой отвертки. Они, конечно же, есть, эти снаряды, но эффективность их применения, они идут с дистанционным взрывателем и могут применяться как по целям в глубине обороны противника, так и по переднему краю. Также имеет возможность стрельбы прямой наводкой, когда устанавливается в положении на картечь. По-моему, там 100 или 200 метров от среза канала ствола происходит детонация этого снаряда, и он вышибает весь заряд с этой картечью. Но по дронам, сразу скажу, будет неэффективно, потому что скорострельность пушки очень низкая, а угадать упреждение и время выстрела практически невозможно. Если придумать радиолокационную станцию, которая будет автоматически осуществлять наводку орудия, сопровождать цель и производить выстрел в расчетный, чтобы снаряд успел раскрыться в расчетной точке встречи, но опять же, видите, какая сложная. Это фактически новая конструкторская разработка, которую необходимо делать. Поэтому ответ нет, неэффективно. По каким параметрам оценивается, я уже рассказал про рейтинг армий мира.
Скажите, пожалуйста, каким может быть развитие событий в случае попытки нападения российского флота на суда, которые перевозят украинское зерно? Тут для России будет просто катастрофа. Дело в том, что это судно не наши. Это компании, которые либо являются транзитерами этого зерна, они фрактуют судно, либо страны, которым этот груз предназначен, они фрактуют судно. Все суда идут под иностранным флагом. Это будет пиратство, это будет нападение. Кстати, Россия в начале войны, в самом начале войны, для того, чтобы закрыть этот коридор, Россия потопила один сухогруз. Они открыли огонь, действительно напали. Но как-то вот в самом начале войны этот случай прошел незамеченным для Российской Федерации. Не знаю, там собственники судна и груза подают иски, не подают. Думаю, что подадут иски на Россию, если уже не подали. Но этот факт был, и России это сошло с рук. Даже не было международной реакции. Но тогда была ситуация такова, что весь мир ждал, когда падет Киев. Сегодня ситуация такова, что если российские корабли, во-первых, они не могут пересекать там какую-то красную линию, по-моему, если я не ошибаюсь, 500 километров от вот этого международного маршрута, по которому идут суда, российские корабли обязались не входить в эту морскую зону. Вот, это раз. И второе, Путин же обещал не нам, а он обещал Гутерришу, своему лучшему другу, генеральному секретарю ООН, и обещал Эрдогану, президенту Турции. Сделка с ними заключалась, Российской Федерацией, по обеспечению, в том числе и по обеспечению безопасности коридора по перевозке зерна. Так что я не думаю, что Путин готов сегодня еще и эту сделку развалить своими необдуманными поступками. Непонятно, как это прекращение огня в одностороннем порядке. А если вторая сторона не прекращает огонь, а та сторона прекратила, что же тогда получается? Может ли быть в принципе в войне прекращение огня в одностороннем порядке? Да, конечно. И может быть неоднократно. Объявление перемирий с прекращением огня в одностороннем порядке. Возьмите нас, обернитесь назад, в 2014 год, посмотрите на эти 8 лет. Мы более 20 раз объявляли о прекращении огня. Причем половину из них, если не большую, мы объявляли прекращение огня в одностороннем порядке. Помните, как мы возмущались, когда нашим солдатам запрещали, сначала артиллерию убрали, запретили, чтобы она отвечала на обстрелы со стороны Российской Федерации. Потом нашим солдатам ограничивали боекомплект, нашим солдатам запрещалось открывать огонь в сторону противника и так далее и тому подобное. Мы это все проходили. Это одна из практик умиротворения противника. У нас не тот случай, чтобы умиротворить Путина. У Путина есть одна задача. Украина должна приползти на коленях и подписать ультиматум тот, который предложит Путин. Не дождется, как я люблю говорить. Мы Россию заставим подписать ультиматум на наших условиях. Рано или поздно, я думаю, что в этом году заставим подписать ультиматум. Так что, вот что такое одна сторона. Да, одна сторона берет на себя обязательство не открывать огонь. Вторая сторона при этом может абсолютно полноценно вести обстрелы вплоть до атакующих действий. Тем самым вынуждая первую сторону этой договоренности нарушить те обязательства, которые они на себя сами возлагают. Объясните, как подвозят боеприпасы для таких массированных артобстрелов по нашим ребятам. Очень просто. Россия, там вереница машин. Чтобы вы понимали, там вереница машин, которая идет и везет эти боеприпасы на пункты боепитания. Причем они используют любой транспорт, начиная от зерновозов с большими кузовами, то есть фурами могут даже возить снаряды,
чтобы не вызывать подозрения и маскировать перевозку этих снарядов. И вплоть до небольших пикапов тоже подвозят эти боеприпасы к местам огневых позиций артиллерии. Так что в этом плане надо отдать должное россиянам, что накопление материально-технических запасов они умеют делать. То, что мы их сегодня учим дробить склады и заставляя, и они уже не делают таких больших артиллерийских складов вблизи линии фронта, как это было ранее, тем самым усложняя свою логистику, увеличивая плечо подвоза, уменьшая емкость машин, чтобы они не привлекали внимания, соответственно увеличивая количество этих машин для того, чтобы обеспечить подвоз необходимого количества боеприпасов. Но они в этом плане трудятся, только позиция занята, все, сразу же туда везут днем, ночью, везут постоянно туда боеприпасы. Вот такая вот картина склада. Вот таким образом они подвозят боеприпасы и обеспечивают свои войска непрерывным потоком. Ви розповіли, за рахунок чого в артилерії досягається точність. Хотів би почути, за рахунок чого досягається дальність пострілу. І яка дальність артилерії для 155-го калибру максимальна. Смотрите, дальность выстрела достигается несколькими параметрами. Первое – это начальной скоростью снаряда. Второе – его стабилизацией в полете. И третье – это пороховым зарядом. То есть вот оптимальное соотношение, допустим, живучести ствола и мощности порохового заряда обеспечивает орудию довольно высокую дальность. Ну и длина ствола, она тоже влияет как на точность, так и на дальность стрельбы. Гаубицы с короткими стволами имели и довольно маленькую дальность. И, кстати, даже так и называли. Это полевые гаубицы. То есть они вот в пределах поля, там, тот же самый М-30, допустим. У него короткий ствол, полевая гаубица. Вот. И, соответственно, небольшая дальность стрельбы. А вот современные гаубицы, которые имеют, почему длина ствола 52 калибра, как правило, там плюс-минус. Вот, для того, чтобы снаряд разогнался и улетел как можно дальше. Обычными боеприпасами до 40 километров могут стрелять, активно-реактивными. То же самое где-то приблизительно до 50 могут, до 60. А вот есть еще понятие высокоточного боеприпаса. Ими дальность, максимальная дальность на сегодняшний день это 75 километров. Эскалибур, канадский боеприпас, вот он может лететь на такую дальность. Сегодня разрабатываются снаряды, есть отдельные образцы, у нас их пока я не слышал, не встречал, с дальностью до 100 и даже более километров. Но это в основном экспериментальные и перспективные боеприпасы. Сегодня в среднем дальность до 80 километров высокоточными боеприпасами. Вы не забывайте, что высокоточный боеприпас выпускает крылышки, то есть открывает оперение, что дает ему возможность еще и дополнительного планирования. У него есть пороховой ускоритель, то есть он активно-реактивный, он еще разгоняется на траектории дополнительно, чтобы улететь подальше. И он практически не вращается в полете. Он в канале ствола за счет вращающихся ведущих поясков не получает вращательного движения, практически не получает. И в воздухе, когда раскрывает крылья, он стабилизируется и не вращается. То есть это такая как бы летающая бомба получается, выстреленная из пушки. Так. В чому переваги і недоліки реактивної артилерії порівнянні зі ствольною? А також які стволи краще, нарізні чи гладкі? Де які використовуються? Смотрите, по стволам сразу скажу. Тут понятно,
у артиллерии, которая преимущественно ведет огонь по прямой наводкой, это противотанковая артиллерия и танки, там гладкий ствол, я уже объяснил почему, вернитесь к оперативной обстановке, точнее к началу, там я в одном из вопросов ответил на это. Вот. Артиллерия использует нарезные, потому что дальность, довольно большая дальность их применения, нужна высокая точность. Нарезные стволы дают большую точность в ведении огня на большие расстояния. Вот. А реактивная артиллерия тоже имеет у нее стволов нету, у нее есть направляющие, которые направляют реактивный снаряд в район цели. Это что касается стволов. Вот. То есть понятно, да? Гладкие стволы это ближний бой, максимальная скорость и максимальная дальность прямого выстрела. Нарезные стволы это дальние дистанции, высокая точность. Вот чем они как бы отличаются. Что касается преимущества и недостатков, то отмечу так, что у ствольной артиллерии довольно малая скорострельность. Над этим постоянно борются. Сейчас уже добиваются там 8-9 до 10 выстрелов в минуту. Делают автоматические пушки, потому что нужна плотность огня. Чем больше снарядов падает на голову противника, тем больше эффект от применения артиллерии. То есть подавления противника или, допустим, его уничтожения. Вот. Вот это главный недостаток ствольной артиллерии, нарезной артиллерии. Но при этом она имеет высокую точность. Можно в ствольной артиллерии попадать там, в блиндажи, в наблюдательные пункты, в отдельно стоящий танк или БМП. Для ствольной артиллерии это выполнимая задача. Реактивная артиллерия она имеет специфику. Реактивная артиллерия предназначена для нанесения массированных ударов в короткий промежуток времени. Но вот, чтобы вы понимали, темп стрельбы системы ГРАД БМ-21 полсекунды. То есть пакет 40 снарядов уходит за 20 секунд. А теперь представьте, что на площади там 300 на 200 разорвется 40 снарядов. Практически за 20 секунд разрывается 40 снарядов. При этом, да, они имеют в основном осколочное действие, они не уходят в землю, по заводская установка на осколочная. И задача этих снарядов поразить как можно больше живой силы и техники противника. Именно за счет осколочного поражения. В этом ее преимущество. Недостаток реактивной артиллерии в том, что большое рассеивание снарядов. Чем дальше ты стреляешь, тем меньше плотность, с которой ложатся снаряды, то есть больше их рассеивания. И второй, один из главных недостатков, стреляет она очень быстро, заряжается она очень медленно. Заряжание происходит 40 стволов, чтобы зарядить, надо где-то 30-40 минут. Это первый залп. А уже все последующие залпы, там физическая выносливость человека падает, и, соответственно, заряжание происходит еще медленнее. Если мы говорим о системах «Ураган» или «Град», там вообще досылание по одному снаряду. Один 300 килограмм, второй весит 360, по-моему. А Смерча снаряд там больше 500 килограмм весит. И только досылателем, специальная транспортно-заряжающая машина, только досылателем можно их заряжать. На это уходит больше часа. А если расчет не обученный, то загубить обе машины, и пусковую, и заряжающую, вообще не проблема. Перекосить снаряд и заклинить его в направляющий. Вот. Так что вот это вот огромный недостаток. Запад использует пакетное заряжание, видите, те же самые Хаймарс, но при этом они себя очень сильно ограничили в размерах этого снаряда и соответственно в его боевых огневых возможностях. Там головная часть 90 килограмм, она колеблется плюс-минус за счет того, что добавляется там аппаратура или там еще, если высокоточный снаряд или еще какие-то. У нас пока мы не определились с концептом реактивной артиллерии, поэтому вот мы пользуемся старыми советскими. Главный недостаток я сказал. В сравнении с... Но это немного разные виды артиллерии, их не совсем корректно сравнивать. У них разные огневые задачи. Реактивная артиллерия — уничтожение по площадям.
Ствольная артиллерия, точечное уничтожение. Вот в этом разница. Ну что ж, на этом мы и третью часть нашего видео закончим. И остается вторую, точнее, часть нашего видео закончим. Остается третья часть. Это приветствие, пожелания и комментарии, которые вы прислали. И первым комментарием сегодняшнего дня, это будет приветствие, будет следующее. Добрый день. Привет из Казахстана. Мои соболезнования в связи с утратой мирных жителей. Ну, это имеется в виду погибшие в последние дни в обстрелах со стороны Российской Федерации. Наших жителей, которые убили российские солдаты, обстреливая наши города. Знаю, Украина справится со всеми потерями, вызовами и обязательно победит злобного врага. Защитникам Родины уничтожить логистику и личный состав вооруженных сил Российской Федерации. Успешно выдавить оккупантов со своей территории. Прежде всего из Бахмута и других мест, в которых идут ожесточенные бои. Слава Украине, слава ее доблестным защитникам, героям слава, перемога Украины и возвращение всех оккупированных территорий. Смерть расистам, фашистам. Вот такой Казахстан прислал. Я живу в Крыму, работаю в школе. У нас именно 24 февраля упал портрет и разбился Аксенова, который это гауляйтер Крыма. Странное совпадение. В школе сказали, это примета. А неделю назад упал портрет Путина и тоже разбился. Думаю, что хорошая примета. Ну, мы тоже все надеемся, что такая хорошая примета, что упадет не только портрет и разобьется, но и сам Путин. Спасибо огромное. Мы верили и верим, переживаем за всех украинцев. Уже скоро год, все мысли только об Украине. И днем, и ночью. Вот такой комментарий. Я очень хочу, чтобы вы зачитали мой комментарий. Все мои родные, самые близкие, включая мою маму, живут в Татарстане. Город Агрыз. Поздравили, в кавычках поздравили, меня и мою семью с Новым годом. Дословно сказали, сука, чтобы вы повыздыхали. Нацики. Я просто хочу, чтобы вы, Олег, это зачитали в эфире. Мой единственный сын в вооруженных силах Украины. Я горжусь своей приобретенной родиной за 30 лет. Украина – это та страна, которую я люблю. Слава Богу, что я в 17 лет уехал из России. И к чему я веду? Россию не понять умом нормальных людей. Они не изменятся. Это, знаете, как говорят, гром не грянет, мужик не перекрестится. Это про них. И то, я уже глубоко сомневаюсь в их адекватности. Это просто стадо овец и дебилов. Извините за выражение. Я знаю, что моя страна победит. Иначе мы просто не можем. Выхода у нас нет. Мы должны опустить это гнусное государство в их болото. Вот такое вот приветствие из Украины написал человек из Татарстана, который стал украинцем давным-давно и живет в Украине. Добрый вечер. Спасибо за информацию. Смотрим каждый день в Бремене. Слава Украине, героям слава. Я из Петербурга, родилась и жила там. Мой отец был украинцем и всю жизнь ненавидел Путина. И это неправда, что пожилые люди одурманены Путиным. Люди с умом и образованием всегда понимали, что ГБшная моль ни на что хорошее не способна. Также отец говорил, что украинцы дадут россиянам по морде, если что. Отец не дожил до войны, но гордился бы принадлежностью к украинцам. Слава Украине. Вот такое пожелание из Санкт-Петербурга. Привет из Одессы. Поздравления с наступающим Рождеством. Держим строй мирного неба. В Херсоне перед сдачей тоже паспорта раздавали со спецномерами, чтобы коллаборантов вывести и пометить, чтобы в России не затерялись. Ну и машины
чтобы было на чем выезжать. По-моему, хорошая новость. Спасибо и здоровья вам. Ну да, если это считать разведпризнаком, что раз они на Донбассе начали опять раздавать российские паспорта по ускоренной процедуре и раздавать российские номерные знаки, то может быть, да, может быть они пакуют чемоданы. Добрый вечер из Греции. Ну такое коротенькое пожелание. Спасибо за информацию. Всем здоровья. Желаю украинскому народу скорейшей победы и мира. Вечная память всем погибшим в этой ужасной войне. Всем крепкого здоровья и хорошего настроения. Привет с Кривбаса. Вот, кстати, комментарий. Я вчера зачитал, кто-то написал в комментариях изречение, привел в качестве примера изречение генерала Лебедя о том, откуда берутся самые лучшие солдаты. Так вот, сегодня написали как бы ответ на тот комментарий. По поводу замечательных солдат, в кавычках замечательных, и страха, должен вам возразить. Есть два принципиальных чувства, которые управляют жизнью на земле. Это страх и жадность. Между ними в мозгу каждого человека идет непрекращающаяся борьба. От этих чувств уже расходятся второстепенные эмоции. Страх – это парализующее чувство, последствия которого паника, истерика, паралич, ступор. Это очень плохие помощники на поле боя. То ли дело жадность. Она является матерью таких эмоций и состояний, как инициатива, любопытство, активность. В данном случае умственная. Многообразие подходов к достижению целей и множество другого. Думаю, вы и сам знаете, что ступор от страха и скорости принятия логических решений для достижения целей в бою находятся на разных полюсах. С уважением, Василий. Вот такое вот разъяснение. Украина милый, славный, героический народ. Я рядовая грузинка. Хочу донести до вас свой голос. Иначе иногда мне кажется, что сердце разорвется от боли и отчаяния. Слава Украине. Ну и на пасашок вот такой вот комментарий. Кстати, очень интересный, на мой взгляд. Недавно Lockheed Martin, это ведущая американская компания по производству авиационной техники. F-35 это их детище. Из Соединенных Штатов. И израильская компания Rafael подписали в декабре 2022 года соглашение о сотрудничестве, которое включает в себя совместную разработку, испытания и производство систем лазерного оружия высокой энергии. HELVS. В Соединенных Штатах и Израиле. В прошлом году была проведена серия испытаний системы, подтвердивших работоспособность ее. Это HELVS, система Iron Beam. Это HELVS класса мощностью 100 кВт, который, как ожидается, станет первой в мире оперативной системой наземной противовоздушной обороны от таких угроз, как ракеты, минометы и беспилотники, обеспечивающие поражение со скоростью света, и колесных танков но я по поводу системы дополню, что тестирование это вот то, что мы говорили про железный купол. Помните, я вам рассказал, что единственная страна, которая продолжает программу лазерных пушек, это Израиль. США свернули свою программу. Ну, сейчас, видимо, Lockheed Martin вернулся в эту программу, потому что производство будет их, точнее продажа их будет очень рентабельна, и они решили, видимо, поучаствовать в производстве. Израиль действительно в системе противовоздушной обороны, вот наравне с 9 батареями «Железный купол», поставил одну полноценную систему, один комплекс, точнее лазерный, который вот сбивал все, что летит в сторону Израиля с сопредельных территорий. И, видимо, эта система себя оправдала. Но там идет такой принцип, что не одна пушка лазерная поражает цель, а несколько одновременно посылает луч в направлении цели. И, соответственно, в более короткий срок достигает успеха. Ну и завершает этот комментарий.
И колесных танков в пустынях Израиля пока нет ни одного. Недавно появилась первая бронемашина на колесах, и это все. Танки в пустыне очень хорошо себя чувствуют, хорошие танки. Война Роммеля и британцев в 1940-42 годы и войны Израиля как раз обосновали и подтвердили преимущество использования гусеничных машин в пустыне. Вот так вот. Ну, видите, может быть, человек знает и отражает мнение руководства армии обороны Израиля, что они предпочитают гусеничные танки в пустыне, а не колесные, более быстрые и маневренные. Ну что ж, это их право, их страна, их пустыня. Они ее защищают. На этом я благодарю вас за ваше внимание, что вы досмотрели до этого момента. Хочу еще раз пригласить, кто не подписан, подписаться на мой канал, поставить лайк этому видео, если оно вам понравилось. Отдельная благодарность спонсорам канала и тем, кто помогает каналу. Благодаря вашей помощи и поддержке у меня есть возможность доводить до вас эту інформацію. Ну, а ми з вами продовжуємо вірити в Збройні Сили України. Перемога за нами. Слава Україні!